Итак, начинаем вторую часть нашей трилогии. Я вам здесь во второй части покажу и расскажу, как нам почистить систему охлаждения от пыли и как заменить термопасту. Для этого нам понадобится отвертка, термопаста, щетка и туалетная бумага. Обычная, самая дешевая. Чем дешевле, тем лучше. Для того, чтобы нам снять кулер, нам понадобится открутить болты, которые его фиксируют. И нужно будет отсоединить коннектор питания этого кулера. Чтобы снять систему охлаждения, вот эти вот трубки, нужно будет открутить все болты, которые тоже ее фиксируют и прижимают к материнской плате и к чипам. Вот так вот выглядит система охлаждения. Естественно, термопаста вся засохла уже. Отсоединяем коннектор. Не тяните за провод коннектор, можете оторвать его с корнем. Лучше за сам вот этот вот беленький коннектор тянуть. Опять камера не фокусируется, но факт в том, что вот вручную подфокусировал. Ну вот так вот выглядит вся эта гадость. Намазали не жалея. Термопаста заводская, сразу видно. Систему охлаждения убираем, она нам пока не нужна. Теперь нам нужно удалить старую термопасту с чипов, с процессора и что там, видеокарта, с видеокарты. Сворачиваем бумагу и потихонечку удаляем всю эту гадость оттуда. Термопасту нужно менять при каждой чистке ноутбука. Смысл чистить систему охлаждения, если термопаста там уже засохла? Засохшей термопастой ноутбук все равно греться будет. Даже не обязательно будет греться сами трубки, вот эти, радиатор. Главное, что процессор греется. А если греется процессор, значит, он не отдает температуру системе охлаждения, которая должна его охлаждать. Для того, чтобы процессор отдавал вот эту вот высокую температуру на систему охлаждения, нужна термопаста. Многие умники не меняют эту термопасту, и в итоге у них процессор и видеочип перегреваются. А некоторые вообще говорят, что ее не нужно мазать. Там типа и так все прилегает плотно, ага. Плотно там ничего не прилегает. Если с завода предусмотрена там вот эта термопаста, значит она там и должна быть. И все ноутбуки на этом основываются. Где-то в редких случаях используются термопрокладки, но они намного хуже термопасты. Вытираем чипы так, чтобы они блестели как стекло. Точнее, как зеркало. Они должны блестеть, и на их поверхности не должно быть ничего. Никаких ворсинок, там, волосинок, пылинок. Ничего не должно быть. Потому что все это будет препятствовать передаче тепла. Ну, вот так это все выглядит должно после очистки. Все должно блестеть. Видите? Так, с материнской платой
Все завершено у нас. Теперь нам нужно очистить систему охлаждения. Для того, чтобы ее очистить, нам нужно снять старую термопасту, которая там намазана, чтобы самим потом не измазаться в ней, пока чистить будем. Лучше сразу все это снять оттуда. Ну, заодно можно и пыль сразу вытереть там. Ноутбуку этому уже 2 с лишним года, и он пылью затянулся все, там, все, что можно, он все затянул пылью. Очень сильно грелся, но, правда, еще не выключался. Для того, чтобы нам разобрать кулер, нам нужно открутить там мелкие болты. Для этого мы используем маленькую отвертку. Там, по-моему, 1,5 миллиметра она толщиной. Некоторые болты производители прячут под вот этот скотч, термоскотч, который там находится. Его можно немножко отлепить и открутить оттуда все болты. Как правило, болтов там не очень много. Там от 2 до 5 болтов максимум, которые я встречал, но больше чуть не видел. Этот кулер у нас разборный. А есть такие, которые неразборные. Неразборные, они идут без болтов, чисто на заклепках. Ну, их все равно можно разобрать, почистить и обратно собрать. Только там приходится потом эти заклепки запаивать, так как они пластмассовые. Обычный паяльник берем, запаиваем. В данном случае нам это не понадобится. Нам нужно найти все болты, открутить их, и там есть еще такие ушки металлические, они как защелки тоже работают. Их тоже нужно отщелкнуть. Еще так, вот как вот видите, я отклеиваю. Здесь у нас получается вот этот сам кулер приклеен к радиатору, к решетке радиатора, для того, чтобы весь поток воздуха не уходил вовнутрь в ноутбук, а выходил через решетку. Скотч отклеиваем и вот эти вот кулер наш снимаем оттуда. Видите, сколько пыли там? Решетка вся забита вообще. Ее там не видно. Видите? Сама крыльчатка тоже вся в пыли. Все это и предстоит нам почистить. Крыльчатка съемная здесь. Кулер, кстати, от того, что он постоянно работал на высоких оборотах, стал очень сильно шуметь. Мы его почистим, пропылесосим и смажем.
Ну, вот так вот, как можно тщательнее вычищаем все пазы, чтобы там никакой пыли не оставалось, потому что эта пыль потом опять будет притягивать новую пыль к себе. Когда решетку прочистили щеткой, еще нужно ее продуть. Берем решетку с обратной стороны, получается, как снаружи, и дуем в нее, чтобы вся пыль повылетала, которая там есть. Нужно почистить решетку так, чтобы она на свет была прозрачной, и чтобы все каналы вот эти вот были прозрачные. Потому что любая волосинка или пылинка там будет препятствовать прохождению воздуха, и это будет задерживать пыль внутри. Чем лучше почистите, тем на дольше хватит. Крыльчатка. Такая нежная вещь. Вот эти вот лопастя, лучше их не гнуть, потому что они очень слабенькие и ломаются на ура вообще. Потихонечку чистим их. Лучше, конечно, помыть, но так как время ограничено, будем просто чистить. Ну вот, в принципе, и все. Теперь берем масло и смазываем. Крыльчатка после смазки должна свободно там крутиться. Если она туго крутится или сразу останавливается, значит что-то не в порядке. Возможно, попала пыль куда-то там в сальник, например. Или, я не знаю, сальник испортился или еще что-то там. Но все это нужно проверить. В нашем случае все нормально. Почистили и начинаем собирать его, закручиваем мелкие вот эти болтики. И заклеиваем вот этот скотч, который был там изначально. Скотч обязательно нужно заклеивать, чтобы, как я уже говорил, воздух вместе с пылью не попадал во внутрь ноутбука. Воздух должен выдуваться именно в решетку. Теперь берем наше днище, берем пылесос и начинаем чистить днище, потому что оно у нас тоже в пыли. Там очень много пыли накопилось.
Каждый уголок вычищаем решетки, все вычищаем. Ну вот. В принципе, и почистили мы днище. Нужно теперь проверить все решетки, чтобы они чистые были. Берем нашу верхнюю часть ноутбука. И сейчас будем мазать термопасту. Я использую пасту КПТ-8. Она у меня в белом тюбике, большом. Тюбик уже весь полопался, поэтому он в целлофане у меня, чтобы не мараться об него. Термопаста хорошая, денег своих стоит. Она одна из самых дешевых. Не знаю, вот я использую ее и не вижу смысла переплачивать за более дорогие. Как бы она свою работу делает. На чипы термопасту наносим так, чтобы вся поверхность чипа была измазана этой пастой. Слишком много мазать тоже не нужно, потому что при сдавливании пластины радиатора и к процессору или к видеочипу вы, при этом сдавливании у вас получается эта термопаста лишняя будет вылазить за края. Поэтому много ее не нужно мазать. Если слишком много намазали, можно ее вытереть. Намазали и теперь аккуратненько ставим на место систему охлаждения. Главное не промазать, чтобы ее не размазать потом по пластине радиатора. На место поставили и начинаем закручивать по диагонали болты, которые уже пронумерованы у нас. Так как они пронумерованы, мы в этом же порядке их и закручиваем. После того, как закрутили, не забываем подключить коннектор питания кулера. Очень многие делают эту ошибку и забывают подключить. Да я и сам бывает забываю. Вот радиатор мы прикрутили, теперь закручиваем болты, которые у нас фиксируют кулер. До очистки этот ноутбук набирал температуру 95 градусов за 3 минуты в стресс-тесте. Вот уверен, что после чистки он будет набирать намного меньше. Градусов 75. Не думаю, что больше 75 будет. Ну вот, в принципе, и все. Итак, начинаем вторую часть нашей трилогии. Я вам здесь во второй части покажу и расскажу, как нам почистить систему охлаждения от пыли и как заменить термопасту. Для этого нам понадобится отвертка, термопаста
щетка и туалетная бумага. Обычная, самая дешевая. Чем дешевле, тем лучше. Для того, чтобы нам снять кулер, нам понадобится открутить болты, которые его фиксируют. И нужно будет отсоединить коннектор питания этого кулера. Чтобы снять систему охлаждения, вот эти вот трубки, нужно будет открутить все болты, которые тоже ее фиксируют и прижимают к материнской плате и к чипам. Вот так вот выглядит система охлаждения. Естественно, термопаста вся засохла уже. Отсоединяем коннектор. Не тяните за провод коннектор, можете оторвать его с корнем. Лучше за сам вот этот вот беленький коннектор тянуть. Ну, опять камера не фокусируется, но факт в том, что вот вручную подфокусировал. Ну, вот так вот выглядит вся эта гадость. Намазали не жалея. Термопаста заводская, сразу видно. Систему охлаждения убираем, она нам пока не нужна. Теперь нам нужно удалить старую термопасту с чипов, с процессора и что там, видеокарта, с видеокарты. Сворачиваем бумагу и потихонечку удаляем всю эту гадость оттуда. Термопасту нужно менять при каждой чистке ноутбука. Смысл чистить систему охлаждения, если термопаста там уже засохла? Засохшей термопастой ноутбук все равно греться будет. Даже не обязательно будет греться сами трубки, вот эти, радиатор. Главное, что процессор греется. А если греется процессор, значит, он не отдает температуру системе охлаждения, которая должна его охлаждать. Для того, чтобы процессор отдавал вот эту вот высокую температуру на систему охлаждения, нужна термопаста. Многие умники не меняют эту термопасту, и в итоге у них процессор и видеочип перегреваются. А некоторые вообще говорят, что ее не нужно мазать. Там типа и так все прилегает плотно, ага. Плотно там ничего не прилегает. Если с завода предусмотрена там вот эта термопаста, значит она там и должна быть. И все ноутбуки на этом основываются. Где-то в редких случаях используются термопрокладки, но они намного хуже термопасты. Вытираем чипы так, чтобы они блестели как стекло. Точнее, как зеркало. Они должны блестеть, и на их поверхности не должно быть ничего. Никаких ворсинок, там, волосинок, пылинок. Ничего не должно быть. Потому что все это будет препятствовать передаче тепла. Ну, вот так это все выглядит должно после очистки. Все должно блестеть. Видите? Так, с материнской платой все завершено у нас. Теперь нам нужно очистить систему охлаждения. Для того, чтобы ее очистить, нам нужно снять старую термопасту, которая там намазана.
чтобы самим потом не измазаться в ней, пока чистить будем. Лучше сразу все это снять оттуда. Ну, заодно можно и пыль сразу вытереть там. Ноутбуку этому уже 2 с лишним года, и он пылью затянулся все там, все что можно, он все затянул пылью. Очень сильно грелся, но, правда, еще не выключался. Для того, чтобы нам разобрать кулер, нам нужно открутить там мелкие болты. Для этого мы используем маленькую отвертку. Там, по-моему, 1,5 миллиметра она толщиной. Некоторые болты производители прячут под вот этот скотч, термоскотч, который там находится. Его можно немножко отлепить и открутить оттуда все болты. Как правило, болтов там не очень много. Там от 2 до 5 болтов максимум, которые я встречал, но больше чуть не видел. Этот кулер у нас разборный. А есть такие, которые неразборные. Неразборные, они идут без болтов, чисто на заклепках. Ну, их все равно можно разобрать, почистить и обратно собрать. Только там приходится потом эти заклепки запаивать, так как они пластмассовые. Обычный паяльник берем, запаиваем. В данном случае нам это не понадобится. Нам нужно найти все болты, открутить их, и там есть еще такие ушки металлические, они как защелки тоже работают. Их тоже нужно отщелкнуть. Еще так, вот как вот видите, я отклеиваю. Здесь у нас получается вот этот сам кулер приклеен к радиатору, к решетке радиатора, для того, чтобы весь поток воздуха не уходил вовнутрь в ноутбук, а выходил через решетку. Скотч отклеиваем и вот эти вот кулер наш снимаем оттуда. Видите, сколько пыли там? Решетка вся забита вообще. Ее там не видно. Видите? Сама крыльчатка тоже вся в пыли. Все это и предстоит нам почистить. Крыльчатка съемная здесь. Кулер, кстати, от того, что он постоянно работал на высоких оборотах, стал очень сильно шуметь. Мы его почистим, пропылесосим и смажем.